катушка должна быть мощной. Сегодня, блин, сборище белок и тракторов. Там форстерсы, еще белки, там еще белки. Ну и вот такие вот тоже ребята. Один УЗ УАЗ Хантер на Симаках. Еще одни белки сегодняшние. Пробили целину снежную. Сейчас у нас другой будет маршрут. Ну оно видишь, то это, блядь. А? То левое, то правое. Квадро просто психанула. Авдюха. Ребята, просто квадро едет. Я сказал, руку поднимай. Душит. Обломов нету, тяжело. Были бы блоки. Не, ну что-то подключил явно. Значит, есть блоки. А, нету? Авдюха заехала. Сразу в сервис. Как много сегодня ребят. Бойцов. Аж, блядь, встать не может. Полуоси все экономят, никто жизни не дает. Заехали на дорогу уже, на нашу задуманную. Вереница там нескончаемая. Алло. Здрасте. Я вот выгляну, я хотел бы вам билетик. Может, вам локацию скинуть? Белки решают, да? Да, белки у нас ездят сегодня. Че? Вроде Едем? Сейчас, Санька.
Ильяс сидит, скучает. Ильяс, ты чё скучаешь? Сплю. Сплю? Айда После обгоняй, ночного с нами ремонта. поехали там. Пойду к Юре схожу. Невушечка. Юрок. На тракторах. Юрка, как ты скучаешь здесь один? Айда отлично. обгоняй, с нами поехали в пару. Что говоришь, что? С нами в пару вставай, обгоняй. Ё-моё. Вереница и не кончается, надо успеть сесть в машину. В машине тепло. А двенашка тоже есть? Двенашка вообще с первого раза залетела. Прикинь, двенашка с первого раза Да залетела. ну. А это он еще, блядь, полный привод не включил. Там еще полный привод, у меня что, полный привод что ли? Да и угорает они. Сейчас на Первомайский маршрут едем, поход делать. Да, я через Первомайскую дальше назад. Бедный дворник у нас умер. Это речушка даже не замерзла еще. Поехали, Леха. Сейчас. Там по-любому они будут тихонько ехать, там ветки. Обратно будет вообще весело. Да? Подниматься в этот подъем. Специально нароем еще. Рамиль, что, хорошо бегемотик ходит, да, вообще? Вообще пипец. Айда, поехали. Бля, там по-любому машины сейчас экономят это. Не царапают, тихонечко проезжают. Да там полет. Мини-привал сделали. Маленький, да удаленький. Запах бензина не сгоревшего. Да. УЗ, конечно, душит сильно. Да, пошел. Сиреневый здесь. Лагерь набирает теплоту людей.
Побольше Дело стало. прошлого я уже давно эти сосиски не ел, вообще давно. Ну сейчас попробуем. Постоянно с мясом делаешь. Ну. То есть, а сосиски такие, блядь. Все, хорош. Так, кто-то куда-то поехал выручать. Хотя нет. О, печеньки. Затяжной подъем. Никто победить практически с первого раза не может. Подъем побеждаем, да? Вот, блядь, видишь, да, опытность. Ну, опытность не пропьешь. Иди, Санек, заезжай. Ебать, душит.